Да, ну вот расскажите про вашу роль в этой всей истории. Ну вот я хочу поблагодарить господина Бойко. Он мне подал идею, я написал запросы во все в СБУ, в МВД, в Генеральную прокуратуру прояснить. Первое. Есть ли у меня какое-нибудь отношение к этому бизнесу? этому бизнесу уже, я так понимаю, несколько лет, а депутатом я стал полгода назад. Так что по идее, если это мой был бизнес, я там бы должен был где-то засветиться. Я там был один раз в жизни всего. Это первое. Второе, что касается Карамазова, это нас называют с 12 лет в спортивном лагере, потому что у нас два брата. Это тоже такой момент, который нам все время ставят как бы в, в, не знаю, в минус. Это что касается господина Бойка. Значит, по конкретному этому делу я на самом деле знаю много того, чего ну, большинство людей, даже кто участвует в этом, не знает, потому что я это как бы и начинал. Я с этими ребятами, с бизнесменами познакомился через своего товарища, когда искал, нужно было на Майдан песок. И они не отказали, не взяли деньги, и они привозили у них, даже арестовывали машины. И после Майдана я им сказал, я им был очень благодарен, и сказал, что ну, наступает новое время. Я был такой наивный очень. И если у вас все в порядке, вы считаете, что вы легальные, никому не платите. Вот никому не платите и все. То есть люди, которые этот песок ну, добывали, да. Они помогали Майдану, то есть это были мешки с пуском, да. я полагаю, да? да? И вы их поблагодарили уже депутатам? Еще сказать... не было я депутатом, я просто тогда еще, вот это вот, когда ну, мы как-то встретились, и я говорю, ну, наступает новое время, ну, наконец-то мы будем жить по-другому. Никому не платите сейчас эти прокуроры, сейчас они перепугаются, забегут. Ну, я был наивный. Вот. Значит, пресс начался, как, как только господин Ерема стал генеральным прокурором, начался пресс. У них было... 50 с чем-то проверок, там, я не помню сколько, да, судов, я там ни разу не появлялся и не вмешивался, потому что я в этом, я не юрист, я в этом ничего не понимаю, они сопротивлялись, я им единственное говорил, что если будете платить, будете платить потом всю жизнь, и они даже своими силами, при всем желании господа Даниленко и Еремы их все-таки запрессовать, они сопротивлялись, значит, примерно там, ну, Два месяца назад э -э, ну, я подписал э -э, за снятие Еремы, в том числе и поэтому, потому что я знал, что на самом деле происходит. Ну, и не расследование День Майдана, потому что нет времени у прокуратуры заниматься расследованием дел Майдана, потому что нужно заниматься своим бизнесом. Потому что те силы, которые бросались на прессование этих бизнесменов, хотя этот бизнес ну, небольшой. Это небольшой бизнес. Туда приезжали автоматчики, группы захватов, прокуроры, милиционеры, суды. То есть, вы представляете, какие-то затраты, это бюджетные деньги, потому что этим людям платят э, зарплату бю с бюджета. И они... Там были, ну, эта динамика видна, ее не скрыть невозможно. если кому-то будет интересно, что -то они это увидят. То есть туда бросались какие-то бешеные силы. В то время, когда вокруг Киева куча земснарядов стоит, которые моют песок нелегально, и никто их не трогает. Это были единственные люди, которые отказались платить, именно потому что я их как бы вот, убедил.